наверное, самый даже главный в данном случае. Если мы говорим конкретно о развитии башкирского языка как родного языка. Поскольку выявилась явная проблема вот последние годы, и, собственно, это любой родитель может это подтвердить, что большинство детей, особенно в городе, да, кто идет в школу, он уже на самом деле идет без башкирского родного языка. То есть это на самом деле большая проблема, и это связано с достаточно большой и сложной проблемой, что в данном случае ребенку не на что опираться, развивая свой родной язык. То есть понятно, что на это в первую очередь влияет интернет-контент, видеоконтент, мультики, какие-нибудь детские мануалы и так далее. То есть этого действительно очень мало. Хотя он есть, и он действительно есть и качественные образцы, но его мало. И что мы сегодня выяснили, что главная задача, которая перед нами стоит, это систематизировать существующий контент. Во-первых, систематизировать, а во-вторых, начать какой-то маркетинг этой продукции. Маркетинг и продвижение, чтобы не затеряться в валовом контенте, в другом, более массовом контенте. То есть здесь должна целенаправленная работа осуществляться. И вторая тема, которую вот именно мы выделили, это развитие видеоблогерства, детского видеоблогерства. И здесь проблема перед нами стала, а как это стимулировать? Как делать так? Вот на самом деле развитие видеоблогерства зависит от нескольких популярных или хотя бы от одного популярного видеоблогера. Вот если он популярный, то, что он делает, это креативно, это современно, и, собственно, другие инициативные люди, видеоблогеры, начинают ему подражать, начинают его копировать, и, собственно, так постепенно и это дело развивается. И в данном случае перед нами стоит задача, а вот как именно дать импульс этому, и вот это есть над чем подумать. Во всяком случае, вот на этом заседании вот эти рамки, грани и какие-то направления развития башкирского детского башкироязычного контента нам стали понятны.